Добрый день, дорогие родители! Сегодня наша беседа с вами будет посвящена кашлю. А кашель, вообще-то мы привыкли так относиться к кашлю, как к патологии. На самом деле это совершенно чудная система, собственная защитная система дыхательного тракта. И, безусловно, поговорить об этом можно и нужно. Кроме кашля в организме ребенка и человека взрослого существует другие, огромное количество, масса различных механизмов самоочищения респираторного тракта. К физиологическим механизмам дыхательных путей относятся ресничные эпителии. Вообще это удивительная система собственной защиты организма человека. Благодаря ресничному эпителию осуществляется вынос тех инородных частиц, которые попадают в дыхательные пути. Как это происходит и как случается? Дыхательные пути изнутри выстланы ресничным эпителием. Это такие клетки, окончание которых являются движущие реснички. И смысл их жизни и существования – это именно движение этих ресничек. Благодаря этому движению легкие, во-первых, сами существуют в таком нормальном уровне, и они с помощью этих ресничек выталкиваются все инородные частицы, которые попадают в дыхательный тракт. Кроме того, существует еще одна очень важная защита дыхательного тракта – это кашель. Но нужно иметь в виду и учитывать, что кашель – это вспомогательный механизм. То есть если не справляются реснички, если не получается, не удается им вывести, удалить то, что чужеродное, не то для организма, да, кашель включается. Именно с помощью механической силы эти частицы инородные выталкиваются наружу. Давайте поподробнее остановимся на строении дыхательной системы. Дыхательная система большая, длинная. У каждого отдела имеется свой участок действия, взаимодействия. Начинается дыхательная система с носа, с носовой полости, с ротовой полости, ротоглотки. Дальше это трахея. Трахея на определенном участке делится на два бронха крупных. Затем крупные бронхи делятся на мелкие бронхи. Заканчивается деление образованием мельчайших структур легких – это альвеолы. Они похожи на грозди винограда. Именно эти грозди винограда осуществляют газообмен, осуществляют ту функцию замены углекислого газа кислородом. То есть в легкие поступает углекислый газ, который благодаря кровоснабжению легких осуществляют замену углекислого газа на кислород. И вот этот кислород, который появляется в легких, образуется в легких, он уже распространяется по всему организму. И, собственно говоря, мобилизует все силы организма и поддерживает жизнеспособность его. Первый барьер на пути патогенных веществ мы уже сказали с вами, да, то есть это ротоглотка. Именно там начинаются процессы, которые помогают справиться с развитием инфекции, которые не допускают развития инфекции. Если же не случается у нас такого, да, то развивается уже процесс больше воспалительный, процесс патологический. И кашель, вот мы сказали с вами, уже обсудили, что кашель – это защита. Действительно, это очень хорошая защита. Это природой продуманный механизм, который включается как фактор защиты. Но тем не менее, если ребенок вам по непонятным причинам, да, вот начал кашлять. Что значит начал кашлять? Вот то поперхивание, то покашливание, которое, в принципе, у любого человека может есть и бывает, это не патология. То есть это именно защита, да, легкие пытаются освободиться от каких-то чужеродных веществ. Если же вы чувствуете, что кашель – это не защита, то есть появляются какие-то его характеристики, да, то есть кашель уже принимает вид патологического, безусловно, как поступить, что делать, если у ребенка это возникло как проблема? Безусловно, в первую очередь нужно обратиться к врачу, безусловно. То есть ничего самостоятельно предпринимать каких-то решений по этому поводу не нужно. Потому что, во-первых, вы можете не справиться самостоятельно. И, во-вторых, когда вы обратитесь к врачу поздно, возможно, некоторые моменты будут упущены. Когда вы планируете визит к врачу, вы должны быть готовы ответить на следующие вопросы. Во-первых, когда появился этот кашель? Мы сейчас говорим о симптоме кашля как о заболевании.
когда о патологии, когда появился данный симптом у ребенка, то есть сколько времени прошло, день, 2, неделя, это очень важно, потому что в момент, когда вы посещаете доктора, этого симптома уже может не быть, либо уже не быть, но вы должны четко представить доктору картинку того, как это было при вас, как вы это наблюдали. Это раз. Второе, на что обращайте внимание, когда кашель этот появляется, когда случается проблема, ночью, днем, когда ребенок спит, когда он гуляет, когда он физически активен. Это раз. Это два. А длительность кашля, сколько это продолжается по времени, это приступы, либо продолжительные, ребенок кашляет целый день, там в течение дня есть какие-то интервалы кашля и перерывы. Характер кашля тоже вы можете оценить самостоятельно. Это воспринимается на слух. Когда кашель сухой, такой надрывный, родители обращают на это внимание. Когда кашель влажный, ребенок откашливает мокроту. Родители тоже это фиксируют всегда. То есть этот влажный кашель, чувствуется, что ребенок кашляет влажно. Говорят, кашляет влажно. Почему? Потому что в легких уже образуется мокроту, которую ребенок выделяет наружу. Следующий момент, если вы видите, если вы в состоянии оценить цвет мокроты, желательно, конечно, тоже какую-то характеристику дать о цвете мокроты. Она может быть прозрачная, она может быть мутная, может быть зеленая, может быть желтая. Это очень важно для доктора, который грамотно, профессионально уже оценит и какие-то коррективы внесет. Если затрудненное дыхание. Как понять затрудненное дыхание? Во-первых, нужно посчитать, нужно иметь представление о том, как часто ребенок дышит. Существует норма, допустим, ваш ребенок не болел, вы знаете прекрасно, с какой частотой он дышал. Да? То есть никто и не слышал вот его дыхание, да? Ни шума, ни частота дыхания. По сути дела, подростки и все взрослые дышат с такой частотой, 20 в минуту. Даже можно не подсчитывать, вы уже представляете, что ребенок нормально дышит, ненормально. Если же вы обращаете, что дыхание ребенка стало затрудненным, что значит затрудненным? Значит, ребенок дышит чаще, чем взрослый человек, и чаще, чем он дышал раньше. Это раз. Второе, вы уже характеризуете, как дышит. Может быть вариант шумного дыхания, но это тоже недостаточно для характеристики. Есть дыхание свистящее, есть дыхание жужжащее. То есть это все слышит любой человек, который находится рядом вот с данным пациентом, больным, данным подростком, у которого такой тип дыхания. Какой кашель должен насторожить? Во-первых, первоначально родители, безусловно, то есть вам это должно не понравиться. Возможно, вот то, о чем мы сейчас говорили, то, что вы уже собрали данные такие, да, плюс вы дополните вот этими моментами, о которых я сейчас скажу, на что в первую очередь вы обращаете внимание. Кашель впервые возникший, не прекращающий. То есть вы пробуете его лечить как-то сами. Никакого эффекта вы не видите. Безусловно, ваше действие – это обращение к доктору. Кашель ночной. Это кашель не такой неприятный, нехороший. То есть это тоже требуется обращение к доктору. Но можно сказать, так это может быть там эквивалентом какого-то аллергического кашля. Здесь проблема больше будет доктора, разобраться в генезе, в происхождении этого кашля. С примесью крови. Вот здесь, когда мы говорили с вами о мокроте, действительно, мокрота разного цвета. То есть, если вы видите, если вы можете оценить, да, цвет ее, нужно обязательно посмотреть, а нет ли там прожилок крови. Это не та алая кровь, огромное количество ее, нет. Это именно прожилки крови. Если вы это отмечаете и замечаете, об этом вы обязательно должны рассказать доктору. И, по сути дела, бывает такое, бывает, собственно, нередко, когда просто вы не видите причины кашля, да, кашель с неустановленной причиной. Это самый такой вариант серьезный, то есть вам непонятно. Вы все сделали, вы проанализировали, провели анализ кашля, но все равно как-то не складывается картинка. Бывает такое, что вы к доктору обращаетесь, и все равно изначально, первоначально нет таких данных, чтобы вот поставить диагноз сразу и сходу. Но доктор в силах вам назначить, вернее, расписать план обследования, чтобы все-таки как-то установить причину. Поэтому, безусловно, то есть мы первоначально начинаем, и зависит от вас именно, да, что вам не понравилось, а то, что вам не понравилось, дальше вы рассказываете, дальше вы подробно обрисовываете доктору. И совместно с врачом вы решаете, какой план обследования вам нужно проходить, как вам дальше поступать, и как дальше, собственно говоря, вы будете действовать при повторяющихся эпизодах.
Какие основные причины кашля могут быть? Ну, в принципе, это должны знать, безусловно, все, а не только врачи. Врачи, безусловно, с этим знакомы. Но и родители тоже должны быть в курсе. Ведь кашель – это не только поражение дыхательной системы. Да, огромное количество других систем могут приводить к такому симптому, как кашель. Патология лор-органов. Что такое лор-органы? Это как раз вот те органы, с которых начинается дыхательный тракт. Это носоглотка, это ротоглотка. Так поражение вот этих органов, как ни странно, мы привыкли, что это проявляется ринитом, насморком, да? А может сопровождаться именно кашлем. Положение патологии лор-органов, патология органов системы дыхания, да, но это имеется в виду бронхиты, поражение бронхиты, пневмонии, то есть поражение как бы такого всего респираторного тракта. Патология сердечно-сосудистой системы, как это ни странно, тоже может быть причиной кашля. Патология желудочно-кишечного тракта тоже может быть причиной кашля. Не нужно забывать, что лекарственная причина, да, называется лекарственная причина. Прием некоторых лекарственных препаратов имеет такое побочное действие, как кашель. Но здесь, безусловно, обсуждать смысла не имеет, потому что ребенок, взрослый, получает эти препараты, лекарства по жизненным показаниям. То есть он без них жить не может хорошо, да, и качественно. Поэтому, имеется в виду, что если, опять же, когда выясняют доктора, они спрашивают, какие препараты, какие лекарства ребенок получает постоянно, поскольку побочное действие многих лекарств является именно кашель. Психоэмоциональные расстройства. Вот это достаточно часто случается у детей пубертатного, подросткового возраста, да? Потому что нагрузки в школе большие, дети очень устают, и психоэмоциональная перегрузка идет нервной системы. И кашель является одним из проявлений как бы вот этого психоэмоционального настроя. То есть ребенок кашляет не то, что он не запускает механизм патологический, да? Но, тем не менее, вот это психоэмоциональное напряжение приводит к развитию кашля постоянного. Здесь достаточно ребенка освободить от всего, просто дать ему отдохнуть, и этот симптом уходит самостоятельно. Большая проблема и повод для обсуждения – это инородное тело. Безусловно, мы сейчас о кашле говорим как по части о физиологии, да? Так вот, инородное тело – это совершенно чужеродный компонент для дыхательной системы. И нужно помнить, что инородное тело может быть как в носовой полости, так и в ротоглотке, так и в дыхательной системе. Давайте поподробнее остановимся на группах заболеваний, кашель при которых является симптомом. Мы говорили и коснулись патологии лор-органов. Огромное количество заболеваний сопровождается кашлем и у детей, и у подростков, и у взрослых. Вот синдром постназального затека. Что это? Можно сказать проще и назвать это проще. Например, началось заболевание острой респираторной вирусной инфекции. У ребенка насморк. Ведь то, что мы видим, вытекает у него наружу, да, из носа, то же самое у него стекает по задней стенке глотки, ротоглотки. И вот то, что стекает по задней стенке ротоглотки, как раз и вызывает кашель. То есть это совершенно нормальная защитная реакция, защитный механизм организма. Это раз. Второе. Синуситы, фарингиты, ларингиты, то есть поражение. Это я перечисляю заболевания. Наверное, вы все знаете о них, да, то есть воспалительные заболевания верхних дыхательных путей. Я их перечислила. Синуситы, ларингиты, фарингиты, то есть там течет воспаление. И кашель, опять же, с одной стороны, это защитный механизм, все-таки легкий верхний дыхательный тракт пытается тоже освободиться от микробов. Кашель – это защитный механизм, то есть это факт, который нормально для данных заболеваний. В отношении онкологических процессов гортани, достаточно серьезная ситуация. И кашель уж это не первый симптом, да, на который мы обратим внимание, но нужно иметь в виду, что если происходит такая трагедия, кашель, да, тут может быть но он не фигурирует. Даже мы не будем останавливаться на этом, потому что, к счастью, большому патология данного органа, данного субстрата, она невысока среди детей. А вот такое состояние, такой момент, как аденоиды.
Большой процент аденоидных разрастаний имеется у детей. Считается, что нужно лечить изо всех сил нос. Однако нужно учитывать, что вот то, что в носу плохо, да, обязательно неминуемо может сопровождаться кашлем. Синуситы – это воспаление пазух носа. Безусловно, мы должны лечить в первую очередь нос. Но, тем не менее, должны помнить о том, что кашель будет спутником при данных заболеваниях. Фарингиты – это поражение глотки. Опять же, мы будем акцент делать на лечении как раз глотки. А дальше уже все-таки мы имеем в виду, что здесь кашель такого раздражающего плана, да, потому что идет раздражение, и кашель как рефлекторная защита. Ларингиты – это поражение глотки. То есть это воспалительное поражение глотки, где кашель также будет симптомом, только симптомом. И, естественно, лечим мы саму глотку. Аденоиды. Вот сама ситуация, аденоиды – это миндалины. Это такие же миндалины, как в глотке, только это носовые миндалины. И, безусловно, лечить мы будем нос, а все-таки будем иметь в виду, что кашель в данной ситуации может быть обусловлен вот этими носовыми миндалинами. И лечение, выздоровление будет зависеть на самом деле от лечения носа. Да, и с кашлем мы справимся, если будем хорошо лечить нос. В отношении серных пробок действительно про это вообще не говорят и как бы не обращают на это внимания. Но серные пробки, которые нам подскажут, что такие имеются, таковые имеются, лор-доктор, могут быть причиной кашля. Так же, как и длинная уволя. Что такое длинная уволя? Это язычок, который мы даже можем и не замечать, и не видеть. На самом деле доктор может сказать и должен сказать, что у ребенка длинная уволя. То есть язык, большой язык, который важный, все знают про него, он крепится на такой связочке, которая более длинная. То есть вот эта уволя, как бы... Уволя на самом деле, она видна, когда мы смотрим в рот ребенку. Да, вот эта уволя, она длиннее, чем нам хотелось бы. Вот эта длинная уволя может быть симптомом кашля. Но на самом деле здесь в отношении, как ее убирать, там укорачивать и делать что-то, ну, во-первых, с этим ничего не делают, это индивидуальная особенность вашего ребенка. Но нужно помнить и знать, что имея такую особенность, ребенок может иметь такой кашель, такой симптом, как кашель. Давайте перейдем к патологии органов дыхания, да, которые все-таки важная, основная причина кашля. Ну, во-первых, вирусные инфекции. Большинство вирусных инфекций начинаются, и в течение этих вирусных инфекций кашель присутствует как симптом. Здесь различные характеристики кашля, но тем не менее все-таки кашель есть. Коклюш. Это инфекция, которая очень хорошо знакома по детям раннего, маленьким детям. Да, и мы всегда боимся, опасаемся, что ребенок вот заболеет коклюшем, коклюшной инфекцией. Коклюш – заболевание очень серьезное по длительности кашля. Это не вирусная инфекция, когда кашель длится там 5-7 дней. При коклюшной инфекции кашель может длиться 3 месяца до 6 месяцев, просто кашель. Но мы четко знаем, мы выяснили, что это кашель, связанный с коклюшем. И дальше, во-первых, мы лечим вот эту инфекцию, и нужно иметь в виду, что ребенок, который перенес у нас коклюшную инфекцию, дальше в течение нескольких лет может давать обострение вот этого кашля. Родителям не нужно бояться этого, да, как-то какие-то принимать экстренные меры. То есть ребенок, который перенес коклюш, вы должны быть готовы к этому, что действительно вот эти симптомы, эпизоды кашля могут повторяться. Острые хронические бронхиты. Действительно, кашель как проявление, как патологический момент данных заболеваний. Кашель здесь имеет характер сначала сухого, потом влажного. Здесь очень много характеристик кашля. И кашель, конечно, который подлежит контролю и подлежит лечению. То же самое хочу сказать и могу сказать про пневмонию. Действительно, пневмония имеет стадийность кашля. То есть пневмония сначала начинается с сухого кашля, дальше воспаление спускается ниже, воспаление распространяется на легочную ткань, уже есть диагноз пневмонии. Предположим, ваш ребенок имеет пневмонию, значит, здесь кашель, мы не рассчитываем, что кашель будет там длиться неделю, 2 недели. Здесь очень сложно ограничить сроки. Само по себе заболевание пневмонии уже подразумевает длительное течение и длительное наличие кашля. Бронхиальная астма. Поскольку бронхиальная астма считается хроническим заболеванием, хронической патологией дыхательного тракта, кашель возникает в большинстве случаев, он связан с приступами бронхиальной астмы.
То есть в момент приступа кашель имеет разную картину. Да? Это сначала сухой кашель, затем кашель такой навязчивый, затем кашель по мере лечения данное состояние становится влажным. И в итоге окончание приступа полностью, допустим, ребенок, когда выходит из приступа бронхиальной астмы, заканчивается влажной мокротой, влажным откашливанием. Безусловно, здесь обязательно врачебный контроль и обязательно терапия. Туберкулез – это заболевание легких. Кашель здесь спутник обязательный. Значит, при туберкулезе также волнообразное течение заболевания, также разный характер кашля. Но обычно стандартно, вот то, о чем я говорила и начала, вот эти прожилки крови. Действительно, для туберкулеза вот это признак один из характерных, что прожилки в крови в мокроте. Естественно, такой диагноз должен поставить доктор, врач. А вот лечение расписать, опять же, должен доктор, а дальше индивидуально решается, то есть больные продолжают дома это лечение. И характер мокроты, характер кашля очень меняется в зависимости от стадии заболевания. Поэтому проблема такая существует, она есть, и вы должны быть знакомы с ней. И не нужно пугаться, что вот да, туберкулез, значит, что-то нужно сделать с кашлем. С кашлем будет все в порядке, когда будет вылечено основное заболевание, когда туберкулез уже будет как бы под контролем полностью. В отношении серьезных осложнений, и здесь кашель проявляется как симптом, это именно осложнение, это абсцесс, плеврит, это осложнение. Это серьезное, это тяжелое осложнение, пневмонии, это тяжелое осложнение, по сути дела, любого отдела респираторного тракта, нижнего отдела респираторного тракта. То есть абсцесс – это гнойничковое образование в легких. Плеврит – это гнойничковое образование, как бы воспаление плевры бактериального характера, достаточно серьезная ситуация. В большинстве случаев это, естественно, определяется, и диагноз такой звучит в стационаре. Детям, пациентам, которые переносили это, предположим, в стационаре, да, должны знать, то есть, в принципе, как факт. Да, то есть, естественно, вся помощь оказывается в условиях стационара. В отношении других причин, когда кашель возникает как симптом, на что хочется обратить внимание, патология сердечно-сосудистой системы. В первую очередь я бы обратилась сейчас к родителям, которые имеют отношение, которые тем или иным образом имеют отношение к врожденным порокам сердца пациентов. Да? Действительно, кашель здесь, это касается именно пороков сердца. Кашель здесь как симптом заболевания. То есть здесь не нужно, опять же, форсировать события, потому что есть основное заболевание. Это врожденный порок сердца. И наличие, отсутствие кашля будет определяться состоянием сердечно-сосудистой системы. То есть когда ребенок получает все препараты, которые ему прописаны доктором, когда ребенок получает всю терапию, все другие манипуляции, то сердце чувствует себя комфортно, адекватно, кашля у этих детей быть не должно и, как правило, и не бывает. В отношении патологии желудочно-кишечного тракта, на что нужно обратить здесь внимание? Родители, как правило, сами знают. Во-первых, вообще патологию детей своих родители знают в большинстве случаев. Значит, что значит патология желудочно-кишечного тракта? Это когда у взрослого человека есть такой симптом, как рвота, без причины. То есть это не кишечная инфекция, да, а рвота. Это раз. Второе. Допустим, есть такой симптом, как изжога. Здесь, конечно, по симптомам больше подскажет и скажет врач-гастроэнтеролог. И обследование тоже проведет гастроэнтеролог. То есть смотрите, как лучше поступить в данной ситуации. Вот вы видите у ребенка кашель. Причины, вы исключили ему все причины респираторного тракта, лор-органов. То есть не находите причины объяснения. Да? Ваша задача обратиться к врачу. Если вы еще подскажете доктору, что у него есть такие симптомы, вот, о которых я только что сказала, изжога, отрыжка, какие-то рвоты без причины, подскажете доктору, да, у доктора уже будет своя схема обследования вашего ребенка, и, возможно, вам быстрее удастся выяснить причину этого кашля. Что происходит? Когда желудочно-кишечный тракт не в порядке, происходит заброс из пищевода в респираторный тракт, в дыхательную систему, запрос того, что человек съел в легкие,
Конечно, такого быть не должно и быть не может. Естественно, если это имеется, нужна обязательно врачебная консультация и коррекция, лечение, то есть какие-то меры должны для этого приниматься. Лекарственные причины. Мы уже коснулись вкратце с вами, что есть лекарственные препараты, от которых пациент не может и не должен отказываться. Но тем не менее побочные действия этих препаратов – это кашель. К таким препаратам относится капотен. То есть это всем известный препарат, которым лечат аритмии, нарушение ритма, да? Но тем не менее вот такой симптом кашля имеется. Существует такой препарат капотен. Действительно, это препарат жизненно необходимый больным, у которых аритмии сердца. И, конечно, они принимают данный препарат. Как поступать вам? Отменять препарат этот не нужно. Вы должны обратиться к врачу в отношении дозы. Возможно, уменьшение дозы этого препарата, когда он будет также эффективен, но при этом не будет кашля у пациента. Вдыхание порошковых лекарственных веществ – это тоже одна из причин. По сути дела, здесь сложно сказать, да, что вот здесь просто дыхательный путь пытается освободиться от тех порошков, которые случайно попали как бы вот в его поле деятельности. Я уже касалась такой причины, как кашля, как инородное тело. И сделала отдельный акцент. Сказала, что мы с вами отдельно коснемся этой проблемы. Это действительно серьезная проблема. Вот здесь проблема нельзя предсказать, да, когда человек у нас вдохнет, либо случайно попадет в дыхательный тракт, инородное тело. Тактика должна быть быстрая. Чем и вот плох, собственно говоря, данный симптом кашля при инородном теле. Давайте поподробнее остановимся на этом моменте. Значит, инородное тело может попадать в носовую полость, может попадать в полость ротоглотки. Значит, когда попадает инородное тело в полость носа, какие симптомы? Ну, во-первых, хочу сказать, что вот попадание инородного тела, что в дыхательный тракт, что в полость носа, сопровождается резкими переменами, резкими. Если это в носу, начинается резкое безудержное чихание. То есть организм пытается освободиться от инородного тела сам. Резкое чихание. Здесь сразу начинается насморк. Хотя это не насморк, который при вирусной инфекции. Начинается просто такой, вытекает слизь. Такая прозрачная слизь. То есть то место, где попало инородное тело, опять же организм пытается освободиться от него. Дальше действия какие должны быть. Если вы чувствуете, что действительно попало инородное тело, желательно, конечно, выяснить, какие предметы были при этом, да, кто там что. Обязательно, потому что нам как бы дальнейшие исследования не получается у нас без контакта с больным. То есть вы выясняете, что у человека было в руках, что человек мог вдохнуть, что автомеханически могло попасть у него в полость носа. Если получается выяснить, это хорошо, это уже факт того, что инородное тело находится в носовой полости. Человек чихает, вот эта слизь, которая выделяется из носа, это еще один факт, который подскажет, что действительно там в носу что-то не то, организм сам не справляется. Какие действия ваши? Нужно попробовать самостоятельно удалить это инородное тело, не механически. То есть человек должен почихать специально, он должен просморкаться специально, да? Но неистово, не так, чтобы там прямо сосуды лопались. Попробовать освободиться самостоятельно. Если же этого не получается, и вы уверены, что это инородное тело в носовой полости, значит, здесь поможет вам только доктор. Самостоятельно ковырять в носу, стараться выковырять оттуда то, чего вы на самом-то деле не знаете, да, как это там выглядит, это бессмысленно. Вы причините травму, которая сама по себе, в общем-то, фактор повреждения, и доктора потом будет крайне тяжело удалять это инородное тело из носа. Оставлять его просто так еще опаснее, потому что то, что осталось в носу, неминуемо придет к воспалению. Поэтому, безусловно, нужно обратиться к доктору. И вообще при всех сомнениях инородного тела, конечно, здесь первый помощник для вас будет врач. Достаточно драматичнее и хуже состояние ребенка, любого пациента, взрослого, когда инородное тело находится в ротоглотке. Сначала в ротоглотке, потом оно неминуемо спустится в трахею, а дальше в бронх. Вот то спускание в бронх, собственно говоря, мы можем с вами клинически, как это будет, как бы предсказать, да, вот, что у человека есть инородное тело. Вдруг случайно среди полного здоровья начинается приступ кашля, сухого, надрывного, совершенно навязчивого. Человек кашляет до красноты. Прямо сосуды начинают лопаться в глазах. И причем это совершенно беспричинный кашель.
Если инородное тело спустилось ниже, обязательно начинается плохое, как, грубо говоря, плохое дыхание, шумное дыхание. Человек начинает задыхаться, потому что это инородное тело, оно мешает ему дышать. И, безусловно, вот все инородные тела, которые попадают, будь то трахея, будь то бронхи, извлекаются механически только в условиях стационара. Самостоятельно здесь мы можем попробовать покашлять, да, вот так, если инородное тело находится в верхнем отделе, допустим, на уровне трахеи, можно попробовать выкашлять его. Ну, это совсем не обязательно, что получится. То есть, скорее, ведь проще спуститься вниз этому инородному телу. Значит, если есть подозрение на инородное тело, обязательно нужно обращаться к врачу, потому что находиться там инородное тело не может и не должно. Бывает так, что инородное тело, да, пережили этот этап, как бы напряженный этап был, прошел, человек чувствует себя нормально, но тем не менее вот эти частицы инородного тела остаются в дыхательной системе долго. В этом месте развивается осложнение, вот там развиваются абсцессы, там гнойничковые какие-то, там инфекции присоединяются, гнойничковые проблемы, и достаточно серьезная проблема в легких во всех развивается. Поэтому к инородному телу инородное тело требует отдельно осторожного отношения. И нужно сказать так, что если все-таки кажется, вот здесь сомнения ваши решит только доктор. Даже если вам просто кажется, нужно обратиться к доктору, чтобы он эти сомнения снял. И специально существуют манипуляции, с помощью которых эти тела извлекаются и решаются проблемы достаточно легко и просто. И это, по сути дела, вот то, о чем мы сегодня с вами говорили, посмотрите, причин мы называли много. То есть кашель здесь шел как симптом. И большинство, конечно, причин решается с помощью лечения заболевания основного, которое вызывало кашель. Поэтому прежде чем начинать лечить кашель, нужно все-таки искать первопричину. И кашель рассматривать как вот патологический уже тогда, когда мы уже все моменты исключили и все учли. Безусловно, это только как бы такой положительный момент для пациента поможет избежать назначения лишних лекарственных препаратов. Потому что лечить, не зная и не понимая что, это лечить бесконечно пациента. Поэтому я желаю, чтобы было все в порядке у ваших детей. Уж инородных тел точно ни у кого никогда не было. Если же какие-то проблемы случаются, не нужно лечить, пытаться лечить кашель самостоятельно. Спасибо.